Добрый день, дорогие друзья. Мы рады приветствовать вас на нашем традиционном празднике изентации профессий. Этот праздник уже давно стал своеобразной визитной карточкой нашего учебного заведения. В жизни все профессии нужны. Каждый выбрать по желанию сможет, трудовой талант приобрести. В этом вам наш цем поможет. Водитель автомобиля одна из наиболее массовых профессий в мире. Взяв в руки руль, они принимают на себя очень серьезную ответственность перед всеми нами. Вот давайте посмотрим, как же команда водителей подготовила нам свою визитную карточку. Встречайте, команда водителей. Раздавила. Она ноль реакции, опять спрашивает, что делать? Дави. так да я эту бабку еле догнал. Так пошутил я господин судья, откуда я знал, что он так Не понимаю. У меня от вас всех голова кругом идет. Здесь без специалиста не разберешься. Мне вас вносит. если что, вы четвертый месяц не будете получать зарплату. Я думаю, что за Лесосколько жизнь, то и прийти туда. Сейчас на час не легче. Какие меры будем принимать нарушителям дорожного движения? Самые жестокие меры. Но пока что всем нашите, все маршите, если на запрещен. запрещен. Добро пожаловать. По пути рождения я где-то в доме нибудь и есть. Ведь знаками абсолютно весь. Как у деснождения я в нашем доме есть, там сны прекрасные мастера мои, учат нас вождению от зари до зари, там сны прекрасные мастера мои. Все, чему нас учат там, это все не зря. Все пойдет на пользу нам года через два. Боги часто ловим мы знания нужны, истины простые, учим и доски. квартире, и в быту, и на работе. Суть компьютера мудра. Чтобы выйти в мастера, вам придется и учиться, и стараться. Но на наших вот, ребят, люди в очередь стоят, чтобы с компьютером пришли к ним разобраться. Давайте же посмотрим, как команда оператора компьютерного набора подготовила нам свою визитную карточку. Встречайте. Купил дед компьютер. Большой, да красивый. Радуется, не нарадуется. Ставил он как-то дискету. А вытащить не может. Тянет ее, тянет, да не вытянет. Позвал дед бабку. Эй, старуха, иди сюда. Помоги мне диск вытащить. Пришла бабка, цепилась к деда. Тянут они, а тянут, а вытянуть не могут. Позвала бабка внучку. Эх, красная девица, стрижена коса, губы, как у продавца. Пойди-ка сюда к нам, помоги нам диск вытащить. А то дед мой старый подставку поставит мою из-под самовара век из черной ящик и достать не может. Прибежала внучка и говорит. Да вы не так делаете, надо сзади стукнуть, она и вылетит. Дед с бабкой тяну, внучка с обратной стороны стучит, а вытянуть не могут. Позвала внучка бойфренда Вовчика. Эй! оператора. Эй, Вовчик, иди сюда, помоги нам. Спасибо. Пришел он. Нажал кнопку. Диск самый выскочил. Радуется дед с бабкой, все не нарадуется. А молодежь в соседнюю избу, интернет-клуб убежала. Тут и сказки конец. А кто слушал, молодец. Тут сказки в том, что пришли свече работает за компом. Изучи его. А лучше всего приходи учиться на оператора МВМ. Не будет тебя проблем. Если нас спросят, куда мы идем, мы все вместе ответим вам. Идем учиться в Но чтобы долго вам не объяснять, если хотите, можем с собой вас взять. Если нас спросят, что такое ЦОМ, мы ответим вам, что он, второй наш дом. готовят сытно, вкусно, Их пирогам сегодня равных нет. Ведь говорили в старину тому не грустно, Кто до последней крошки съел обед. А теперь вашему вниманию мы хотим представить невероятно интересную программу, мультфильм, который подготовили учащиеся 10 класса, которые обучаются у меня на поваров. Tá bom, да был, жил, да был пацан один, Править он мечтал судьбою и людьми. Звался он студент Вадим, звался он студент Вадим, Но, впрочем, песня не о нем, а о любви. Ведь издавна была профессия одна, Стена пацака кормила королей. И для него была Милее всех она Решил Вадим учиться только ей Все могут повара, все могут повара И судьбы всей земли вершат они порой Ведь словно доктора, ведь словно доктора Излечат нам хандру своей едой. Я учусь, и я учусь, я учусь, Вадим сказал, буду поваром, я скоро посмотри. Ой, он ножик в руки взял, да, он ножик в руки взял, но прочим песня не о нем, а о любви. И вот обед готов, украшен и богат, такое ели только короли, да-да. И если б видел кто, Стол накрытый так, стал бы он Вадиму говорить. Спасибо поварам, спасибо поварам, Творите чудеса руками вы порой. Такую красоту, такую красоту Нельзя назвать, нельзя назвать, нельзя назвать едой. Нельзя назвать, нельзя назвать, нельзя назвать едой. Поскольку техника постоянно совершенствуется, а машины и механизмы уже давно стали незаменимой частью нашей жизни, на современном рынке труда все острее ощущается дефицит высококвалифицированных слесарей-ремонтников. И это главное пре преимущество слесаря-ремонтника, поскольку дипломированный специалист по ремонту самых различных приспособлений, механизмов с может найти себе работу. Давайте же посмотрим, как команда слесарей и ремонтников подготовила свои ремонтные карточки. Встречайте. простую до ней последний, где бы ни был я. Она живет во мне и существует, рабочая профессия моя. Другие дни кружатся и заботы, горят другие зори в сентябре. И все-таки слесарные работы нет-нет, да и напомню. Легко. Стоит по поле одинокий трактор, несчастный парень около него. Видать, застрял долго здесь парнишка, Горе без еды и без питья. А ну, подай-ка ключ себе, братишка. Давай посмотрим, что там у тебя. О профессиях мы говорим много хороших слов и надеемся, что они сами по себе помогут человеку найти свое место в жизни. Каждый человек, который влюблен в свою профессию, говорит, это самая лучшая профессия. А мне кажется, что самая лучшая профессия – это профессия парикмахер. Ведь благодаря парикмахерам мы всегда выглядим красиво, молодо и ухоженно. Встречаем группу 11 класса до профессиональной подготовки парикмахера. По, э, по Это ваша дело. задает вопрос. Что а, поднимает настроение? Ну, конечно, отражение. Снова стильная прическа. Только нашими руками этот образ создается. И, наверное, временами даже волшебством зовется. Сделаем шелковые волны, африканские косицы или яркий штрих нескромный. Все под силу мастерицам. Делаем прическу модной и директору, и повару, и, и замужней, и свободной. Это класс парикмахер. Мы на фабрику профессий пригласили вас, друзья. И на нашем представлении побывали вы не зря. Было весело, прикольно. Все здесь было. Высший класс. Ведь ЦУМ сегодня представляет всех нас. Однажды на вопрос, что же такое счастье, прозвучал такой ответ. Счастье – это когда утром идешь на работу с радостью, а вечером возвращаешься с радостью домой. А известный советский педагог Константин Ушинский написал, «Если вы удачно выберете труд и вложите в него всю свою душу, то счастье само вас отыщет. Значит, одной из составляющих счастья является правильный выбор своей профессии, в чем вы сейчас и убедитесь». А наш праздник продолжается. В государстве жил был Ванюша. Рано утром просыпался, умывался, одевался, кушал кашу, ленился и трудиться не стремился. Но однажды царь стороны той государь позвал к себе Ванюшу и иных добрых молодцев и сказал, Слушайте о, знал я указ. А в мой днем вам приказ. Набирайте дорогу, дать, не присвою. Хочу, чтобы вы отправили землю за мозг и научили профессии мороз. и стали мастерами. Стали мастерами верить. А то выполнить мой приказ, того ждет награда щедрая. Не хотелось Ванюше из дома-то уходить, отца мать оставлять. Но не смел он нас слушаться царского указа. Встал вонекненько и отправился в путь дорогу. Долго ли, коротко? Пришел ванюша в е царство, Толнахское государство. Здесь он упорно трудился и профессии учился. Слава о его мастерстве разнеслась по всему царству. Приходил к нему различный люд. <music> Починю плку сразу. Ой, спасибо. Вот и сказочник Аквани нужда пригнала. народ не пляж. Сказку слушать не хотят, и меня бронят. Не волнуйся, добрый человек, подчиню музыку твою. Будет она играть и народ созывать. Спасибо, Ванечка. О, взгляните, и старуха с дырявым корытом пожаловала. Какой ты дырявый, что случилось, бабуля? Ой, не знаю, что случилось. Причина. Посмотри, внутри машины Сейчас уберу ноги с вашего но без колонок не подходить Ой, спасибо, сыночек, спасибо. А вон и пыль с толпом бьется. Это кто же так несется? О горе мне, горе несчастному, сотню лун не выходил из лампы рад. О почтенный мастер, исправь светильник, выпусти джина наружу. Да, сидеть в лампе большая мука. Коррозия лампу цветает, от того и джин страдает. Зачистим контакты... Корпус мажет, и джину на столах покажет. Не успел Иван ремонт закончить. Аж чуж... чужестранец выхватил лампу и убежал. Выходи, род лампы. Лучше ты полянуешь, мой господин. Отправляйся в землю северные, Да будем мастеров искусных Волшебный ладчик. Лучше если полянусь, о мышоги повелитесь! и отправился Джин от на поиски чуда невиданного. О горе, о горе мне, где же искать это чудо дива, ларец невиданный. Отправил меня злой хозяин, суровые морозы, в диактировки объявляют. Где же мне искать это диво заморское? Верки-бурки, как носит на землях, Дайте, что мне, карты в руки, Погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, на короля. Понимаете, где деньги брать? Ну что за народ непонятный пошел? Не работа, а спеша ему. Все, надоело, пойду учиться. Профессия в жизни всегда Эй, леди, погодите, не уходите. Помогите мне. Хозяин мой отправил меня за чудо ворцом. Не понятно, где вы искать. И всего то Знаю, тут недалеко домик есть непростой. В нем народ-то работает мастеровой. Они и тебе помогут. А то ты за меня словечко замолвит. Хочу у них мастерство научиться. Глядишь, в жизни пригодится. Хорошо, тогда пошли, но будь внимательна. Не успеешь, и главное, а мы уже успели. Эй, люд честной, народ простой, заходите, не пожалеете, снимки. паспорт заграничный. И починила И путевку на Египет оплатила Вот и домик непростой Тут найдешь коварчик О, плоды коварчика Отдай мне его Исполни любое твое желание Кто же ты? Что ты можешь делать? волшебника. Я тоже хочу ремеслу научиться. Я тоже хочу стать властелином этого чудо ларчика. Что ж, становись, весь люд честной. Раз, два, три, замри. Птичка вылетит сейчас, с ним вам будет просто